Раз, два, три! Позади 10 дней, в течение которых альпинисты со всей страны боролись за право стать лучшими. Теми, кто сможет быстрее остальных покорить Ингушский Цейлом и Козайлом. В этом году альплагерь Кязи собрал более 70 спортсменов, 26 команд из 21 региона России. А ведь еще в 2024-м участие принимали порядка 40 альпинистов из 12 команд. Закрыть такой грандиозный чемпионат приехал министр спорта республики Руслан Белхароев, который выступил с приветственным адресом от главы Ингушетии и передал от Махмуда Али Калиматова грамоту вице-президенту Федерации альпинизма России. Сегодня мы в очередной раз стали свидетелями высокого уровня спортивного мастерства и профессиональной подготовки российских альпинистов. Более 100 человек приехало на данный чемпионат, и каждый из них показал высокое мастерство. С большим радостью мы поздравляем каждого победителя и всех участников этого чемпионата. Самый долгожданный момент закрытия чемпионата в альплагере Кязи – объявление результатов. Третье место заняла команда Красноярского края. Альпинисты получили дипломы третьей степени и бронзовые медали Минспорта России. Второе заслуженное место заняла сборная из Санкт-Петербурга. А команда, которая собрала альпинистов сразу из Воронежской области и Красноярского края, проявила высший пилотаж, заняв первую позицию. Ну вот, удачи! Самое главное – здоровье! Когда мы едины, мы непобедимы. Да? Тихон фон Штакельберг – признанный чемпион мира и многократный чемпион России в различных классах. У него за плечами около 380 восхождений. На прошедших в Ингушетии соревнованиях он вместе с сокомандниками Егором Матвиенко и Артемом Пивоварчиком занял первое место, значительно оторвавшись от соперников. Чемпионат получился необычно большой по конкуренции. Очень много команд приехало. Раньше столько никогда не приезжало. И нужно было быстро успевать занимать маршруты и проходить. Поэтому мы решили силы не экономить, не растягивать на весь чемпионат, а рискнуть, не восстанавливаясь, полезть первый и сразу за ним второй маршрут. Маршрут был не описан, то есть у него было до нас всего одно прохождение. Это было второе прохождение маршрута нашего друга Дмитриенко. Он никакое описание не оставил, и так как он сам сейчас в горах, на звонки не отвечал. Мы не знали точно, как лезть. Тренер нас чуть-чуть наводил по линии. А он ее зарисовал, когда Дмитриенко выступал, и в бинокль запомнил, как тот пролез. Конечно, пришлось чуть-чуть повоевать с гравитацией, плюс еще не было времени на хороший разогнаться. Вот в прошлом году, например, мы четвертым маршрутом только лучший результат показали. То есть, было время на раскачку, а тут нужно было сразу действовать, потому что потом маршруты будут заняты, и уже ничего показать не получалось. Победивший в прошлом году Алексей Соловей занял сегодня второе место. При этом он убежден, его команда, сборная Санкт-Петербурга, показывает лучшие результаты в техническом классе. Но в этот раз спортсмены были вынуждены замедлиться из-за травмы ноги у Алексея. Несмотря на это, команда прошла маршрут всего за 12 часов. Соревнования прошли, как мы видим, успешно. Для нас в том числе все-таки призовое место, не первое, да. Старались, то есть боролись за первое. То есть у нас была именно с командой Красноярского Воронежа заруба такая между собойчик. Потому что мы пока что показываем лучшие результаты. Вот. Именно в технических классах. Самое большое внимание на соревнованиях уделили вопросу безопасности. Нештатные ситуации были, но оперативно решались. Тем более связь со спортсменами была налажена. Повезло и с погодой, которая сменилась с теплой на холодную и снежную лишь в день закрытия. В первую очередь безопасности, во вторую очередь, конечно, выполнение всех требований, которые у нас стоят согласно регламента и согласно наших правил. Мы все это выдержали, и я очень благодарен ребятам, что отнеслись с должным чувством ответственности и уважения. Это первое. А второе, мы создали те условия, которые возможны для того, чтобы здесь такое количество людей находилось, в таком формате соревновались. И, конечно же, выражаю благодарность однозначно руководству республики. То, что вообще здесь мы имеем возможность находиться, это благодаря им. Дни, проведенные в Кязи среди ингушских горных вершин, подошли к концу. Впереди у спортсменов будут новые рекорды и покоренные высоты. Но неизменно все то же стремление к делу всей своей жизни – альпинизму. Мария Макиева, Сулейман Костоев, Магаз 24.